О, привет, дорогие друзья, меня зовут Андрей. Сегодня у нас будет влог опять. С нами сегодня Юра и Макс. Сегодня мы поедем в лес, так сказать, в пул. Я еще там не видел его, но надеюсь, сегодня мы на трюке поделаем. Сегодня я на другом велосипеде, это мой второй, так сказать, BMX. Я его немножечко прокачал. Взял передний тормоза, плотник. Он смотрится очень смешно, на нем трюки можно такие... Сколько он весит? Он вообще где-то килограммов 5. Да вообще можно одной рукой поднять. Качок. Ну, я в больших велосипедах я на 100% подгоню, потому что он с алюминия сделан. Нормально. Короче, не буду тянуть кота за яйца, погнали. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel scared. Такая маленькая проблемка была, что вот это вот была вот здесь, вот. И бляха, посмотрите, покажи. Еба, хамуха. Ну помогайте, пацаны. Это она. Сними эти перчатки гребаные. Ай, будет. Давайте, вынимайте уже. Бля. Смотри, как нужно. Фу. А ну-ка, я что-то прикручу, бляха. Если что, если вы не ознакомлены, это Юра, а это Максимка. Покажи свою. Ну да. Нормально все? Да, все. Ну тогда дальше поехали. Мы включимся уже позже. Tripping on back from the legs, say something. Never tell a pack that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight front of the cab. Make shit while I never had shit. Bitch move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' play shit. Tell me never really gon' chase it. Dreams to the play, no fake. Короче, пацаны, мы приехали вот в лес, вот так вот он выглядит, трамплин есть. Здесь есть где попрыгать. И сейчас, так сказать, попытаемся сделать трюки. И еще у нас здесь в лесе есть дёрг. Очень маленький. А где он? Вот там где-то. Дёрг. Дёрг тут. Ну что, ребята, сейчас будет нарезочка. Мы спочатку потренируемся, а потом будем уже для вас снимать нарезку. Ну что, ребята, let's go! Taking my life, thinking it's right. Switching and missing the point to the type. Washing the thoughts in the back of my mind. Telling that I know for fact that they mine. Watch me, I'm so low. I walk with your photo. Take money from the locked door. Bitch, move back what you came for. Swinging down the waterway. Take a dip in the flash shade. I come with the landscape. I run with the wrong day. Tell me. Ну что, друзья, вот так вот покатались.
цепь не то, что выспала, а у меня звездочка вот шатается. Так что едем обратно домой. Сейчас. Будем чинить. Да, потому что мы не взяли ключи. Мы лохи. Обратно приедем. Мы вот, посмотрите, какой я потный. Какой У Максим. меня спина, если прочеркнуть, просто можно выпить вот так вот. Мы еще такие тупые. Мы не взяли ничего, ни воду, ни кушать. Ну, я же говорил, нужно было брать. Это А жесть. сейчас у меня цепь телепается. Сейчас пойдем и купим водичку. Заодно и сделаем цепь, короче. Ладно, Не, мы спочатку сделаем цепь. потом уже По- жвачку. Да. Мы уже вам не будем снимать дорогу назад, вы уже видели. Ну, разве что будем снимать, как мы это. Как Андрей добирается домой. Да? Мы будем чинить это. Цепь. Ладно, погнали. Все, давайте. Смотрите. Ну все. Смотрите, как Андрей едет. Он меня перегоняет. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la, la la la. I shot my wrist, it go like sha sha sha. Мы уже сделали велосипед, Вот. кушали уже. Все нормально. Сейчас мы решили проверить свои навыки и перепрыгнуть вот эту бетонную дорожку. О, щит. Мне кажется, мы не перелетим, но все равно будем учиться. Да, как мы научимся, мы для вас сразу запишем. See no feud, intake, never stop. Got no tries on the goddamn block. Niggas think big, but you still a mob car. Limited rigs, never fuck with the top. Hands on free. Поставили, щоб видно було, як ви спригуєте, да? Угу. Yes. А если найду? Не обращайте внимания на этого чепушила. Короче, друзья, мы покатали. Вот так этот пульт и трамплины выглядят. Вот. Мокрые. Мыться. Конечно, плохо. Мы это. Ну вы поняли. Мы здесь все отсыпано листьями. Сейчас я вам покажу, как примерно здесь можно разгонять по вот этим штукам. Да, пацаны, конечно, у меня топовый велосипед. Сейчас я попробую разогнаться. Иди отсюда! Блин, яма очень мешает. Да, вылетай! Блин, забыл. Давай фейки попробуй сделать. Фейки-то пляха, муха. Здесь тормоза. Пацаны, это просто фрирайд. Это фрирайд. Это ще ти? Да. Очко. Фрирайд. Турбопушка. Зато проветривать будет, бля. Вы видели этого лоха, как он порвал штаны? Ну я же не такой. Сейчас еще раз попробую разогнаться и уже выпаду. Систем, привет! Привет! Блин, яма! Пробуй в яму не заезжать. Давай, вылетай. Что? Моя очередь! Чтоб ты... Да не, давай как ты умеешь. Что? Сейчас будет... Хэштег привет! Мама же зашиет. Ничего. Бля, а ты сам шить не умеешь? Умею. Леньки. Скажите впечатление о пуле. Зачетные. Не можно. И мне тоже. Вы посмотрите, насколько я мокра. Так.
Кому он нужен? Правда?